кредит фрака. Это такая обновленная версия фрака, более кокетливая, более веселая. Те же ноты соблюдены, в принципе, присутствие гордений, жасмина, туберозы, но в верхней ноте освежили грушей и мандарином и добавили какао. То есть гурманская такая тубероза получилась. И очень-очень красиво она сама по себе звучит. Хороша и летом, как вечерний вариант, хороша зимой. И все-таки это более современная, все-таки фрака требует огранки в некотором роде. Ну, как бы, и опять-таки поклонение белым цветам. А петит фрака в этом плане более кокетливый, более шаловливый, но в то же время очень сочный, красивый, богатый аромат. Вот, казалось бы, добавили грушу, добавили какао, и вот смотрите, какая иная абсолютно подача фрака.